Как вы относитесь к тому, что вам приходится платить за войну? И у нас есть звонок. Тимофей из Петербурга. Тимофей, доброе утро, слушатели, в студию. Да, доброе утро. Я вот хотел сказать то, что экономисты издания, конечно, делают ужасающие новости и открытия для нашей страны. А вы это не замечали на себя? Что? А вы сами не заметили этого? Ну, то, что приходится больше Нет, платить? деньги не проблема. И я считаю то, что на свинорез можно уделять было бы намного больше денег. Спасибо. Что, простите? А это было у нас Z-звонок, видимо. Тимоха, что ты творишь нахуй? Это Рафалс.